поправками в Конституцию мы вводим централизацию? Нет. Но мы увеличиваем полномочия. Кто там чихает? А? Видите, чихает. Разве может чихать? Одень повязку, одень перчатки. Ну, вот спокойно чихнул, сейчас я вынужден покинуть трибуну, чтобы не быть зараженным теми депутатами, которые не в состоянии беречь свое здоровье. А раз свое здоровье не можете беречь, то и страну не сможете беречь. До свидания. Спасибо, Владимир Вольфович.